вас, шановні друзі! Це Олександр Лащенко і програма Ваша Свобода. На сьогоднішній день у заручниках Ордло залишається 107 українських громадян, з них 64 військові, інші цивільні. У в'язницях Росії лишається 10 українських політв'язнів. Тут теж триває робота із максимального задіяння механізмів звільнення. Про це заявила сьогодні у соцмережі Facebook Ірина Геращенко. А тим часом сьогодні Надія і Віра Віросаченко організували мітинг біля адміністрації президента Порошенка з метою, як було заявлено нагадати політикам про обмін полонених, а тим часом звільнений політв'язані з тюрми в Росії кримчанин Геннадій Афанасьєв раніше відмовився брати участь у цьому мітингу, наголосивши. Цитую, сепаратистські і терористичні сили також закликають виходити на дану акцію протесту, що є дуже насторожливим на думку Геннадія. Афанасьєва. І от зараз в ефірі Радіо Свобода з нашим гостем, ми спробуємо поговорити на таку тему: мітинг Савченко на Банковій. нагадування про українських полонених чи підігрування Путіну. І будемо про це говорити із радником голови служби безпеки України Юрієм Тандітом. з пане Юрію. Добрий день. Передусім, дійсно 107 зараз полонених на Донбасі українських, Те, що ірина Геращенко заявила. Відповідає дійсності, по даним СБУ, заложниками в Донецькій Луганські вважається 107 сім чоловік. И 64 військових, так? Да. А это, что боевики на один день, что не на украинском боці его чекають звільнення А 600 их них Що Что это? Это боевики снова продолжают наголошивать на цьому? Вы Знаете, обозначили в прошлом году цифру 1102. Мы проанализировали каждого, каждого из них и служба безопасности подготовила отчет, который передали по линии минских договоренностей в присутствии БСЕ представителям Донецка и Луганска. У них получается удивительная картина. Для нас очень важно в рамках действующего законодательства передавать тех, кого мы можем законно передавать. И из этой цифры мы обнаружили то, что, например, более 300 человек вообще никак не, не были на, нами нигде зафиксированы. Мы не знаем этих людей. Более 100 человек. души, так выходит. Да, мы их просто никогда не видели. Более 100 человек это те люди, которые были законно э, освобождены или же э, условно, но ну, они уже находятся на свободе, и они не хотят туда переезжать. Э, было около 40 человек, которые не имеют вообще отношения к АТО, но сидят в тюрьмах украинских. Например, есть один авторитетный человек, который сидит в одном из областных центров на западе Украины. И, авторитетный криминальный, и, э, а, а, да, слова. в законе, который уже просидел 10 лет, 11, простите, и ему еще сидеть три года, и он не имеет отношения вообще к АТО. Или, например, злостный неплательщик алиментов. Кроме этого, есть более 20 человек, которых мы просто не можем определить, потому что даются какие-то клички или непонятные имена. А есть те, кто вообще никогда не, не попадал в поле зрения спецслужб украинских или силовиков. И они просто не знают о том, что их хотят там верить. Поэтому картина достаточно такая необычная, скажем так, но мы готовы. И мы это делали. Напомню, что после Первого Минска, когда проговорили формулу всех, на всех, мы отдали сразу 222 человека. Нам передали тогда 150 человек. И мы готовы к компромиссам. Для нас очень важно освободить всех. В этом заседании, которое было в среду в Минске, и мне с Божьей помощью была такая предоставлена возможность, я был там. Я видел, как ведут себя переговорщики на этой встрече. И впервые нам удалось э, фактически добиться того, чтобы нам со стороны Донецка и Луганска передали список наших ребят, которых мы реально видим. До этого подтверждали только наличие 21 нашего заложника. В среду мы получили список 42 и 3. По Луганску, думаю, будет больше. разом 45 выходит из Пока, способа. я думаю, будет больше. Пане Юрі, повертаємося до цієї акції, організовані сьогодні народним депутатом Надією Савченко. Зараз подивимося фрагмент виступу надії на цьому мітингу біля адміністрації президента Порошенка. І можна було робити будь-які обміни, які б там критиковані чи не критиковані законом. Але це давало життя людям. Це витягало людей звідти. Коли це перевели в стадію закону, то вийшло так, що. Всіх сепаратистів посадили в СІЗО, почали судити. Тепер, щоб їх поміняти на когось, потрібно відбілити і відмити. І ця дуже довга процедура, контрольована президентом, ведеться довго і збу судами і прокуратурою. Це все затягує час. І коли є пропозиція поміняти людей, так як зараз є на двох хлопців з третього полку спецназу, поміняти на двох сепаратистів, які сидять в тюрмі. То відгук на це на цю пропозицію, яка дається сьогодні, буде тільки через 5 місяців мінімум. А через 5 місяців будь-яка угода втрачає актуальність, тому що ви бачите, як нікогось підірвуть, так когось застрелять і нема з ким говорити. І тому я вважаю, що якщо у нас АТО таке от спеціальне, то президент повинен був вже давно випрацювати спеціальний механізм швидкого обміну людей для того, щоб його волею, так як волею головнокомандувача, було підписано відправка наших хлопців на фронт на смерть. Тому повинно також його волію, два-три кроки, повинно бути підписана видача людей на обмін. І це потрібно спрощувати, і це можна спрощувати. У нас є дуже багато волонтерських груп, дуже багато перемовників, які люди без відома президента, без знання його, без, без служби СБУ і ВСУ, які просто витягували наших людей. І те, що вони зараз оголошують, що їхній результат це там щось 700... Військовополонених визволених, так от більшість цього результату це не їхній результат. Це результат роботи людей. А вони до того, може, мали якийсь там один розчар. Передусім, пане Юрію, три запитання. Різні дані зміни наводили. Оця акція біля адміністрації президента організована Надією Савченко. Зрештою, учасники акції мали змогу потрапити до адміністрації. Це відповідає дійсності? Звісно, боля того, ще з п'ятниці дзвонили в центр освобождення заложників СБУ потому что наши сотрудники в постоянном контакте с ними. Вы знаете, первое впечатление или первая реакция у меня была достаточно негативная к тому, что организовывают некоторые политики, к сожалению. Последним является то, что используют страдания людей, жен, матерей, детей и занимаются политическим пиаром. Могу лишь сказать, что война — это не фейерверк, а тяжелая работа. На сегодняшний день Освобождено или найдено подтвержденных 3080 человек. За весь час? Да, за два года. Будучи волонтером, я помню, как мы все это начинали, как а, много делали для того, чтобы договариваться по телефонам с полевыми командирами и с другими а, теми, кто принимал решения, там и криминальные авторитеты были, и так называемые казаки, и многие другие, как мы заходили туда, забирали ребят. Сейчас же ситуация обострилась и скажем так, усложнилось не из-за того, что Украина не хочет замирать, а из-за того, что там из-за политиков э -э на Востоке стали понимать, особенно в России, потому что фактически mm -hmm. в Донецке, Луганске это марионетки, я прошу прощения, ничего лично, без каких-либо эмоций, но могу сказать, что это факт. И фактически решение по каждому нашему заложнику принимается в Кремле. На mm это. -hmm. Да, а то, что происходит у нас в центре, когда собирают э, политтехнологи, используя в том числе народных депутатов и политиков, близких э, и страдающих, это преступление. Нам ни в коем случае нельзя озлобляться, тем более, что мы видим очень конкретную дорожную карту, по которой нужно дальше идти. Мы видим со среды определенные э, конкретные э, результаты, которые появились у нас в этот раз в Минске. Я могу сказать, как тот, кто участвовал в этих переговорах, что в этот раз нам удалось обговорить уже детали, что будет дальше происходить. Не знаю, что варто это говорить в эфире, можно сказать, когда наступный будет этап обвину, певна килькость украинских полоненных на сепаратистских, что это не можно сказать? Мы не анонсируем освобождение. Единственное, что я уже говорил о том, что мы готовим определенные мероприятия, которые будут проходить в рамках договоренности по принципу всех на всех. И мы сделаем все, чтобы... На ближайшему час ребята були освобождены. для нас, це очень важливо. Тобто, Не... оці переговори в мінську в середу минулого тижня, про які ви зараз згадали, все-таки певний прогрес щодо обміну полонених намітився таки. Нарешті... Думав, думаю, так. Да. Я уверен в этом. Щодо ще деяких тест, висловлених на цьому мітингу сьогодні, Надії Савченко, цей випадок, про який вона згадувала, що, мовляв, тепер може з її точки зору, аж на п'ять місяців затриматися. Оцей обмін конкретно. Ви знаєте про цей факт, це що вона казала? Вы знаете, я вообще бы не хотел комментировать слова Нади, потому что я могу сказать, что она действительно, находясь в тюрьме, она действительно очень сильно страдала, и она повела себя как настоящий патриот. Но все эти эмоции, которые есть, даже если они возникают, из добрых побуждений я уверен в том, что она хочет, чтобы ребята были освобождены. Вы ну, закидаете еще на людина Путина, на Людвина Медведчука. Там, на, многократно, когда я с ней общался, я видел, что она верит в то, что она делает. Если говорить о том, что замедлится процесс на, на 5 месяцев, как раз мы должны сделать все, чтобы этого не было. И мы знаем, что нужно делать, и мы будем это делать. Даже если кто-то из политиков специально будет использовать ситуацию, чтобы оттягивать, дату освобождения заложников, мы будем делать все, чтобы они были освобождены. Вот это еще закид надеюсь, что до будет браку специального механизма освобождения полоненных, саме с боку украинской стороны, с боку президента Порошенко. Это доречно про это Мы ведь не пиратская республика. И каждый раз, когда мы освобождаем ребят, проходит специальная военная операция, начиная от переговоров, которые ведутся фактически сейчас ежедневно, заканчивая даже стабилизацией ситуации на линии соприкосновения, когда по Министерству обороны задействованы специальные службы, которые гарантируют нам коридор безопасности. Кроме того, что непосредственно с нами всегда находятся лучшие наши воины-защитники служб безопасности Украины и Украины не раз с нами бывал и нынешний глава службы безопасности, генерал армии Грицак Василий Сергеевич. Мы к этому относимся очень серьезно. А там не раз бывали такие ситуации, когда мы попадали во время обмена под обстрел. По Луганску это было многократно, когда мы вынуждены были, не за то, что мы рискуем жизнью, а для того, чтобы не затронула, не дай бог, пуля никого из тех, кого мы забирали, Ми приостанавливали процес освобождення. Пане Юрі, ви ж давно займаєтеся звільненням українських полонених але ще як радник глави СБУ і як волонтер. Ви зараз про це згадували. Відповідає дійсності те, що свого часу, коли Надія Савченко перебувала за ґратами Росії, ви особисто теж займалися звільненням її і навіть зустрічалися з патріархом Російської православної церкви Кирилом. Так, да, була така історія около двох років тому. Чуть менше зимою 14-15 года, дійсно. Поехал в Москву, и встречался два раза с Кириллом, меня задержали в Шереметьево почти всю ночь держали. Я, конечно, очень волновался тогда, понимал, что в резиденции Кирилла, еще в Шереметьево. Шереметьево. Думал, mm -hmm. что я могу, в принципе, я мог исчезнуть там, и меня уже следы не нашли. Слава богу, Бог держал руку, и в этот день я встречался с этим человеком, главой Русской православной церкви, и как раз спросил его именно о Надежде Савченко. Потому что перед этим велись переговоры, в том числе со мной, на эту тему. Вот. И я ему как раз на ухо и говорил, шептал, говорю, что Надежда может умереть, нам нужно ее спасти. И видел его а, к этому отношение, его реакцию. Но я а, хочу добавить, кроме меня очень много людей, кто просил о Надежде Савченко. И одним из тех, кто это делал, постоянно был наш президент. И как раз благодаря тому, что он на международном уровне поднял эту планку, фактически, в том числе, она была освобождена. Это работа всех, Спасибо. и волонтеров, Просто, и... Просто, пана Юрий, так-так, у нас сейчас вычерпывается, крыла якость на ваш взгляд, допомог? Чи он він... снова эти русского я, мира... Вы знаете, ну, действительно, там со мной говорили, в том числе, о русском мире, но думаю, что истинно верующие люди, которые, в том числе, ходят в Украинскую Православную Церковь Московского Патриархата, они молятся за мир, І вони роблять все, щоб сохранити Україну. Я в це вірю. Даруйте, що трошки динамічніше, тому що час нас вичерпує, що закінчуючи з цією акцією, той же Геннадій Афанасьєв, наголосивши, що він особисто не братиме у ньогості, зазначав, що нібито цю акцію, організовану Надією Савченко, підтримують такі собі особи, як Вікторія Шилова, Надія Курамшина, пов'язані з Віктором Медведчуком. Так само акцію підтримали помічниці депутата Держдуми Росії. Очень одиозного депутата Евгена Федорова, пропагандистка проекта Кремля, так званой Новороссии, Мария Катасонова. Это отвечает действительности тверждения фанатиков? Эти все персонажи проходят по данным Службы безопасности Украины. Мы внимательно за ними наблюдаем. Действительно, это женщина, о которой вы вначале стали говорить. Она участвовала в различных акциях против целостности Украины, Рамшина. провокативных, в том числе и в Одессе. Это известный человек. И он не потребовал эту акцию, надеюсь. провокатор, но она сейчас там тоже находится. Как а раз это. ехал к вам и когда проезжал, видел, что она там стояла. Могу сказать, что действительно как, как раз наших многих известных настоящих патриотов будут использовать в темную для того, чтобы расшатывать ситуацию изнутри и дискредитировать нас как, как, как государство. Ну, ми цього не допустимо. Нагадаю, що гостом студії радник глави СБУ України Юрій Танді. та Зараз телефоном ми зв'яжемося з волонтером, який теж займається визволенням українських полонених. Йдеться про волонтера організації Патріот Олега Котенка. Він телефоном на прямому зв'язку зі студією Радіо Свобода Вітаю вас, пане Котенко. От ваша думка. Ви чули ефір? Знаєте Його? про цей мітинг Надії Савченко? Как вы считаете, что гальмое вызвало украинских Простите, полоней? а я могу с Олегом поздороваться? Звычайно, зв... а, Олег, добрый день, рад тебя слышать. <laughs> вы, звичайно, знакомые особо. Добрый день, очень, же, добрый день. Рад, рад слышать, <laughs> что Олег к нам присоединяется. Тебе успехов в нашем общем деле, потому что Олег нам очень помогает. Держись, брат, держись. Да, спасибо, Звертаем увагу перед тем, как пан Котенко начинает отвечать, пан Котенко на митинги проводит, а занимается постоянно этим процессом. Отже, пан Олежа, ваша думка? Смотрите, ну сразу я немножко слышал разговора Юрия. Я, конечно, присоединяюсь ко всем его словам. Действительно, сейчас очень сложный такой период, когда нам очень сложно освобождать наших военнопленных, и не потому, что мы не умеем или мы не профессионалы в этом вопросе, а просто потому, что есть такой фактор, как Москва, который всячески этому, ну как бы препятствуют. И мы делаем все, что можем. Это я обращаюсь как раз таки к матерям, те, которые сегодня пришли на митинг там, с одиозной Надеждой Савченко и всеми людьми, кто там присутствует. Мы обращаемся к ним, поверьте. Мы делаем очень многое. Отвечаю на вопрос, что мы можем еще сделать. Но некоторые моменты мы не можем озвучивать, и Юрий об этом вам тоже самое студии скажет. Выработанный определенный план действий. Он как поддерживается, как и президентом, он так поддерживается и матерями, с некоторыми мы с ними общаемся по некоторым пунктам этого плана. То же самое поддерживает этот план и Ирина Геращенко, и все, кто занимается обменным процессом. Поэтому я думаю, что в скором времени мы будем иметь какие-то определенные результаты. Единственное, что сейчас происходит, это то, что мы не можем ускорить то, что сложно ускорять. Но программа и планы у нас как бы есть, и мы движемся вместе со службой безопасности Украины в едином ключе. Вот. Всем, кто хочет заниматься освобождением, пускай присоединяется к этому процессу. Тогда мы ускорим весь этот процесс. Это касается Надежды Савченко. Но только не самостоятельной политической единицей, а человеком, который действительно хочет помочь нашим военнопленным. Она должна действовать в общей стратегии, которая выработана в Украине, в безопасности Украины. И тогда мы будем иметь... Пока это только операция. Что касаемо Надежды Савченко. Дякую вам, пане Олеже. На прямом связи с студией Радио Свобода телефоном был Олег Котенко. Еще одна людина, которая как як волонтер занимается вызволением украинских полонанных. Пане Юрию, что можете сказать? Знаете, у нас э, были разные времена. Я помню, как все это начиналось. Я помню, как Олег начал этим заниматься. И бывали разные ситуации. Но главное, что мы всегда действовали как одно целое. Могу сказать, что э, никогда никому Никто не мешал заниматься освобождением заложников. Глупо было бы кому-то мешать делать добро, тем более что освобождение даже одного человека – это очень большое дело. Поэтому, начиная от Надежды Савченко, заканчивая безымянными героями, которые хотели и делали действительно конкретные вещи, надо помнить, что нам нужно сохранить страну, и нам ни в коем случае нельзя озлоблять эту ситуацию, тем более что. Это понимают на той стороне, за линией соприкосновения, не знают, насколько трепетно мы относимся к нашим ребятам, к нашим сыновьям, которые там еще остаются. И мы сделаем все, чтобы забрать их, потому что мы своих не бросаем. Пана Юрия, я король Виктора Медведчука, сейчас на капельговоре веду Украину Минскую, не украинских полоненных. Пана Вагома? Вы знаете, откровенно вам скажу, что мы должны использовать любые способы. И мы надеемся, что э, его отношения с лидером соседнего государства действительно могут нам помочь. И я могу лишь подтвердить то, что мы будем... Пользуватися різними технологіями використовувати різних людей для цього процесу. Ще одне запитання. воно ніби напряму не пов'язане з визволенням полонених, але ще мало українських бранців саме на Луганщині, окуповані. Перевод. Що там з Плотницьким сталося? Можете навести дані українських спецслужб? Що це таке? Це якийсь спектакль був. Що це цей так званий замах на лідера сепаратистів Луганських? Знаете, я могу підтвердити інформацію, що дійсно покушення на цього человека була подорвана. Да, а, я видел. Да, подорвана бомба или мина. Вот, он действительно ранен. Могу по человечески сказать, что всегда это плохо, когда люди, люди страдают. По-человечески могу сказать, но, но могу сказать, что там действительно находятся преступники, которые между собой выясняют отношения, и из за то, что там нет порядка, нет законов, там люди живут неспокойно. Между собой, сепаратисты уважайте, Это, это постоянный основной. процесс, это еще один знак всем, Мам, что значит. нужно э, делать так, чтобы эта территория вернулась в наш луну. Дуже вам спасибо, пане Юрию. Гостом студии Радио Свобода доброводной головы СБУ Юрий Тандит, про программу Александр Лащенко, и мы говорили сегодня в вашей свободе про вызволение украинских полонених.